Привет, друзья! У меня новый день, и сегодня такое классное событие. Мы едем сегодня в Лавину в кинотеатр посмотреть фильм премьеру документального фильма "Океанезис посторожения шторму". Так что, ребята, будет очень интересно. Присоединяйтесь. на месте, приехал на бесплатном автобусе до Лавины за 15 минут. Так что сейчас будем заходить. О, вот он, вот он, вот он этот. на этот фильм мы и пойдем. Так, стоим очередь в кассе. Як ці адепти цієї ідеї, що має звучати так, як наші кумирів, ми йшли за цим, йшли за цим, йшли. Тобто ми набагато більше тратили на запис музики, ніж всі навколо. Бебемо... Знання про вчанельзи сильно виросло, але раптово її популярності не сталося. А от повноцінно вже новий етап, я думаю, це я, навіть... я на рівні. из земля серьезная такая концептуальная работа я на небе ну что ребята вышли мы с сеанса посмотрели фильм конечно он длится два часа так немножко аж подустали но фильм просто обалденский я просто не дождался когда его выложат в youtube так что пересмотрел с огромным удовольствием и вам рекомендую друзья